Здорові і щасливі діти майбутнє України. Свято дозвілля і спорту під такою назвою пройшло у Дніпропетровську на початку липня. Центральним епізодом заходу стали всеукраїнські командні змагання із самбо серед юнаків 2002-2003 року народження. На килим у стінах літнього театру міського парку Шевченка вийшли представники восьми команд з восьми регіонів України. Ми зараз почали активно розвивати самбо в зв'язку з угрозою територіальної цілісності Снаставини. И самбо – это, расшифровывается, самооборона без оружия. И это очень хорошая физическая боевая подготовка для людей, которые решили посвятить себя защите граждан, защите страны. И у нас очень хорошая школа дзюдо есть, а самбо – школы нет. То есть сегодня у нас борются, в принципе, дзюдоисты. Мы им подарили комплекты, мы их переодели, и они сегодня уже выступают, ребята дзюдоисты выступают уже в таком виде, как самбо. Очень много общего, но есть определенные различия. Но мы хотим культивировать и в Днепропетровске, и в стране в целом. Сейчас сегодня в стране ну, нужна такая вот активная позиция молодежи, которая ведет здоровый образ жизни и занимается силовыми упражнениями, такими как сам. Подія вийшла яскравою та насиченою. Її ініціатор, суспільно-політичний діяч Олександр Тигов, згуртував навколо ідеї свята людей, яким не байдуже майбутнє України, для яких здоров'я прийдешнього покоління це не порожні слова. Серед партнерів заходу Федерація Самбо України, Дніпропетровська обласна організація шахів. Всеукраїнський проект Ми українці та патріотична мережа 38.ua. Олександр Тігов з особливим ентузіазмом ставиться до розвитку самбо в Україні, адже і сам у дитинстві займався цим видом спорту. Згадує друг дитинства Олександра Тігова, віцепрезидент Дніпропетровської обласної федерації шахів Борис Рахлін з Олександром Олександровичем Тіговим. Я знаком давно ми познайомилися в парку Шевченка. когда я пришел играть в шахматы. Александр Александрович Тихов начал заниматься профессионально спортом. Я шахматами, он сам бойцедо. Для него этот спорт является знаковым. Он в нем достиг успехов. Этот спорт развивает, поэтому он на сегодняшний день проводит соревнования по самбо. Это развитие детского спорта, это развитие взрослого спорта, это развитие для города Днепропетровска. Мы параллельно вместе с Александром Александровичем проводим в городе Киеве и Киевской области шахматные соревнования для детей-инвалидов. Детский спорт на сегодняшний день это будущее страны, будущее нации. Если дети будут Хорошо розвиті інтелектуально і фізичні. Ані дадуть хороші результати страні, сім'ї, Они, Они будуть достойными гражданами своєї страны. Не дивлячись на те, що турнір у Дніпропетровську не носив офіційного характеру, командні двобої між юними самбістами видалися надзвичайно видовищними та запеклими. На сьогоднішній день там виходить шість вісових категорій, тобто шість, шість учасників. и оппонента тоже шесть человек. Из этих шести кто выигрывает, меньше большее количество, тот и выигрывает эту встречу. Поэтому самый интерес детей, как бы уже с маленького возраста, учить, как говорится, быть, что как бы, это и личный вид спорта, но команда, она объединяет, поднимает, как говорится, боевой дух, и детей получают вместе месяц назад у этого возраста был чемпионат украины и здесь присутствует команда чемпионов украины команда серебряных призеров и команда бронзовых то есть первая тройка присутствует здесь то есть это ребята вот титулованные достаточно. Прежде всего идея этого турнира – это еще раз просмотреть молодых ребят-спортсменов, еще раз что-то отобрать. Тем более командные турниры – это очень редкое явление не только в нашей стране, это вообще в мире редкое явление. Мы их называем «стенка на стенку», да, когда нет личного зачета, а есть командный зачет. Это немножко специфика самих соревнований, и к этому надо привыкать, потому что вид этих соревнований набирает обороты. И вот как раз на этом возрасте надо сейчас отрабатывать, чтобы в будущем выигрывать командные турниры. Для нас это важно, это определенный этап отбора людей, просмотра людей. И многие из них в следующем году вполне возможно попадут в кадетскую сборную национальную. Это очень важное тактическое, стратегическое для нас мероприятие. Ко всему еще, конечно, лишний раз показать, что спорт есть, Хороший спорт, сильный спорт. Дети в этом спорте есть. Это очень сильный человеческий шаг, когда находятся люди, которых не приходится просить ходить за ними утром, а которые это понимают и которые приходят и предлагают свои услуги, возможности понимая, что спорт и культура – это лицо нации. И это, конечно, вызывает глубокое уважение и глубокую благодарность. Спасибо, конечно, Александру Александровичу Тигову за то, что на сегодняшний день есть такие люди, которые как бы, сами проявляют инициативу вкладывать в развитие детского спорта, молодежного спорта спорта в Украине. Мы организовали на сегодняшний день первый всеукраинский турнир командный по самбо среди юнош, среди кадетов. Да, как бы, думаю, в процессе он будет пользоваться больше, популярностью развиваться, набирать более высокие обороты в Украине. Ну, будем выходить на международную арену, идти к высоким победам. При всех изменениях за последние годы, все, что пережила Украина, все, что сейчас переживает, мы все-таки, это наше достижение, мы умудрились сохранить целостность федерации. На сегодняшний день нашей федерации 25 регионов страны. представители всіх національностей, всіх релігіозних конфесій, всіх політичних течений, об'єднаних одним общим ділом. І ми тим гардимося. Іноді ми представителям нашої власти об этом говоримо. Може бути смисл дати примір перешті. Перша частина спортивного свята завершилася церемонією нагородження переможців. Найвправнішими самбістами турніру стали юні спортсмени з міста Суми на другій сходинці команда з Харкова. А третю позицію Одесити вибороли у Дніпропетровців після невеличкої перерви, під час якої всі бажаючі мали змогу покататися на конях та поласувати солодощами, видовище продовжилося. Самбістів на сцені змінили молоді, але вже популярні зірки. Учасник четвертого сезону телешоу ікс фактор Данило Рувінський та запальні брати Борисенки. Діталіт. шесть назад, вот, то спорт вообще был, ну, то есть это было не круто. А как-то со временем я очень рад, что спорт, он стал вот именно, если у тебя там красивое, там, мускулистое тело, то ты крутой, да, если ты там э, ходишь на бокс, ты можешь постоять, да, за свою девушку, ну, и это считается как бы круто, это в почете, и это очень радует на самом деле, вот, и, и я рад, что у нас такие вот э, приоритеты в стране, это круто. Любой вид борьбы очень важен для молодежи. То есть человек обязан просто уметь постоять за себя и за свою семью. Там же тоже не все только в рукопашную идет. Там в первую очередь развивается голова, в любом виде спорта рукопашного боя идет основной акцент на голову, на понимание того, чем ты занимаешься и что ты делаешь. И насколько я помню, когда мы в детстве караты занимались, для дзюдо занимались, то там нам был самый основной акцент не на подачу удара, а на защиту. То есть вот это намного важнее, Важнее увести удар. А дать сдачи ти всегда успеешь, навіть не имея при этом навыков. Свято, дозвілля і спорту, здорові і щасливі діти майбутні України. Це результат послідовного впровадження соціальної ініціативи Олександра Тигова, яка спрямована на розбудову здорового і щасливого українського суспільства.